Многие из нас сталкивались с такой проблемой, как появление на коже различных новообразований. Часто их называют бородавками, родинками или папилломами. Кто-то их обнаруживает в детстве, а кто-то уже в зрелом возрасте. Некоторые люди с ними вполне уживаются и даже ставят на них акценты. Но большинству мало того, что не добавляют красоты, новообразования доставляют немало неудобств их обладателям. Воспаляются, натираются одеждой, кровоточат. У меня проблема. Я вот хотела бы удалить. Удалить вот это образование, да. которое у вас находится на лице, да? Угу. Ну ладно. Оно у меня с детства. Хорошо. Она мягкая, на ней растут пушковые волосы, поэтому признаков злокачественности никаких нет. Сейчас удалю. удалим, результат увидите сразу. Доброкачественные новообразования действительно легко поддаются удалению, но почему же от них нужно избавляться? Чтобы не получить осложнения, какие могут быть осложнения? Это, первое, это воспалительные различные процессы, вот. Второе, это перекруты на ножках вот этих образований с последующими воспалениями, нагноениями, некрозами и так далее. То есть третье ⁇ это размножение, если это вирусное, то есть имеется так называемая контаминация, это миграция вирусов в пределах там, кожи. До последнего времени от этого недуга избавлялись с помощью жидкого азота, выжиганием, токами высокой частоты, либо хирургическим иссечением. Все методы имеют свои недостатки, главные из которых – достаточно болезненный контакт с кожей человека. Сегодня наиболее современный, совершенно, а главное – доступный всем метод лечения – хирургический лазер. Сделать несложную косметическую операцию можно в лечебно-диагностическом комплексе ДНК города Кургана. Проведет ее хирург высшей квалификационной категории Александр Петрович Шушарин – специалист с 35-летним стажем. То есть лазерное излучение по своей физике, оно это высокоэнергетично высоко в первую очередь. Во-вторых, это синфазное, когерентное и монохромное излучение, которое обладает большой энергетикой. То есть происходит просто-напросто испарение этого нового образования без прогрева ниже лежащей ткани. В лечебно-диагностическом комплексе ДНК города Кургана лазерное излучение позволяет удалять новообразование кожи под контролем зрения, не повреждать окружающие здоровые ткани, проводить операции практически бескровно. Заживление лазерных ран происходит быстрее и качественнее, чем при использовании других методов оперативного лечения. Бесконтактное удаление биологических тканей осуществляется с минимальной травмой и с высокой точностью. Это, в свою очередь, предотвращает образование грубых рубцов и и дает хороший косметический эффект при вмешательствах на коже. Отсутствие кровотечения в зоне воздействия лазера приводит к тому, что нет отека в области раны, а значит, послеоперационный период протекает без боли. Лазерное излучение обладает мощным бактерицидным действием. Проникая глубоко в ткани, оно активирует клетки, в результате чего ускоряются процессы сживления ран. На месте удаленных бородавок и папиллом остается едва заметный тонкий рубчик. Сроки полного заживления сокращаются на 10-14 дней по сравнению с другими методами лечения. Хотелось бы отметить то, что в сомнительных случаях удаляемые препараты направляются на гистологическое исследование. То есть для уточнения характера повреждения кожи. Надо сказать, что существуют определенные показания к гистологическому исследованию. Определяется это размерами, цветом этого образования. Вот. Но в большинстве случаев, конечно, нужно проводить гистологическое исследование для исключения злокачественного процесса. Лазерному методу удаления папиллом и бородавок в последнее время отдается предпочтение во всем мире. Ну, видите, там лежит здоровая кожа под ней. этой штукой. Можно было просто навести. Но... Мы получили препарат. Теперь берем, протираем и тихонечко-тихонечко выравниваем. При правильном и полноценном удалении рецидивов не бывает. Несмотря на это, в лечебно-диагностическом комплексе ДНК после процедуры клиент достаточно долгое время находится под наблюдением хирурга. Болевых ощущений не было вообще. Ну, слегка какое-то пощипывание, как комар кусает, допустим, так. А сейчас вообще абсолютно все замечательно, ничего не болит.